Всем привет! И ты попал на канал Вилка, а это значит, что нужно ли тебе взять печеньки и готовиться к лучшему времяпрепровождению за день. А мы продолжаем с тобой Аватар, Легенда об Аанге, это третья серия уже третьего сезона. Серия выходит, короче, для бустеров совсем неравномерно по расписанию, потому что мы просто захотели посмотреть дополнительно серию. Вот мы захотели, мы ее, соответственно, смотрим. Уж сильно нам запал этот Аватар, да и до конца осталось совсем немножко. 17 серий всего лишь. Поэтому давай начнем, давай посмотрим. В этой серии, возможно, что-то будет интересно, сюжетное, более сюжетное и более интересное, чем в прошлом. Земля. Огонь. Воздух. Когда-то давно 4 народа жили в мире. Но все изменилось, когда народ огня развязал войну. Только Аватар, властелин всех 4 стихий, мог остановить захватчиков. Но когда мир нуждался в Аватаре больше всего, он исчез. Прошло 100 лет, и мы с братом нашли нового Аватара в магии воздуха по имени Аанг. И хотя его искусство покорения воздуха было велико, ему предстояло еще многому научиться. Но я верила, что Аанг спасет мир. Аватар. Легенда об Аанге. Я вот подумал, они могли как бы в рамках третьего сезона переделать опенинг и сказать, и только он, Кузон, повелитель всех стихий, мог спасти. Или только он, Кузон, маг огня, мог спасти всех, да? Тогда бы они спалились. Тогда бы это был бы спойлер. Не, ну они вот могли, начиная с третьей серии, со второй. Почему нет? Мы вот в прошлом узнали, что Аанга теперь зовут Кузон, и это было бы так прикольно. Они бы заморочились, и это бы так... Такая небольшая деталь, которая делает просмотр как будто бы более интересным. Авторы идеи Майкл Данте Ди Мартино и Брайан Каньетка. Книга 3. Огонь. Глава 3. Цветная леди. Цветная леди. А там просто Painted написано, это нарисовано. Мама! Мама! А зачем в Ты грязи нашел купаться? меня, дружок. Эй, ребята, кажется, эта река загрязнена. Да ладно. А есть же вот эти вот лиманы, которые полностью лечебная грязь, когда ты заходишь и весь намазываешься грязью. Знаешь, была такая когда-нибудь? Ну да, типа в Солилецке там. Так вот почему я тут ни одной рыбы не поймал. А обычно я держу всю рыбу на крючке. Дошло на рыбацком крючке. Лучше бы ты сам себя держал на крючке. Придется поискать еду где-нибудь еще. Не хотелось бы, конечно, отклоняться от твоего маршрута, Сока. Это что такое? Если отклонимся, тогда будет только 2 привала сегодня. Эй, может, мы найдем еду вон там? Теперь ты выглядишь как маленький холмик с рожками. Пока, дружок. Совсем беспалевный. Я ничего не чувствую. Где эта деревня? Она посередине реки. Вот именно. Меня зовут Док. А вы кто такие? Мы из колонии Королевства Земли. О, из колоний. Залезайте, я отвезу вас в деревню. А почему деревня на реке? Потому что это рыбацкая деревня. По крайней мере, она была такой, пока не появился завод. Здесь куют металлы для армии. Завод построили несколько лет назад. Типичные капиталисты пришли, построили свой завод, испортили водоем. Вся рыба, вся живность умерла, лишь бы деньги свои заработать для войны, конечно. Почему вот я даже не сомневалась, что это вот как бы народ огня, вот эти вот их заводы загрязняют воду, бла-бла-бла. Ну, типично. Подожди. В одной серии, короче, сказали, знаешь что? В одной серии, это еще до того, как Азула пробралась в Басингсе, нам кто-то в комментариях написал, что
можно же просто магу огня притвориться магом земли, попасть в Бассингсе и потом изнутри захватить власть и там разрушить Бассингсе, грубо говоря. Вот, на тот момент я не словил момент, что это спойлер, потому что я не помнил этого момента. Вот, соответственно, я такой, ну да, хорошая, здравая мысль, типа нормально, так можно сделать. Вот, и реально так произошло. Вот, и ну это же в двухстороннем порядке работает. Вот Анг сейчас тоже как бы аватар притворяется магом огня и пробирается как бы в центр страны огня, чтобы свергнуть, грубо говоря, правителя. То есть это такой... Каждый может воспользоваться этим методом. Вопрос в том, насколько у той или иной стороны хорошая система безопасности. Потому что если бы, сторона огня такая думала об этом, что ага, могут пробраться, они бы поставили какие-нибудь крепости, там, не знаю, более тщательно... Мне кажется, они думают об этом. Более тщательно проверяли бы всех подряд, они первых попавшихся кузонами называли. Им не вдомек, что ребенком притвориться можно. Ну Он да. уже загрязнил нам реку, теперь нас и деревни еле-еле вызывает. Спасибо, что подбросил. Посмотрите на этих людей. Они так несчастны. Неужели мы никак не сможем им помочь? Но мы не можем тратить здесь время зря. Нам нужно сосредоточиться на более важных делах. Эти люди сами разберутся. Соглашусь полностью с Эти Сокой. люди голодают, а ты отказываешься помогать им? Как ты можешь быть таким бессердечным? Я не отказываюсь им помогать, просто я реалист. Не можем же мы помогать каждой встречной и поперечной деревне. Мы По поможем факту. им всем сразу, когда свергнем лорда огня. Эй, умник! Может, нам стоит немного снижать голос, когда мы обсуждаем свержение лорда огня? Перестань, Катара, постарайся быть разумной. Наша миссия сейчас важнее. Да, пожалуй. Давайте найдем еду и вернемся. Реально, если они сейчас как-то начнут помогать и спалиться, их опять-таки поймают и план пойдет под откос, то они же уже вообще никому не помогут. А если они Им сверх... перестанут доверять, потому что они как минимум в одежде народа огня. Вот, а так они свергнут, и как бы, возможно, здесь завод перестанет работать, потому что он делает, наверное, скорее всего, какой-нибудь там... Что-то для войны. Он перестанет работать, война уже, станет... по-моему, не говорили, нет? Тем более... То есть и надобность его пропадет, и потом можно его уничтожить до кучи. Эй, Док, ты и тут тоже работаешь? Я не Док, я Су. Док — это мой брат. Но мы видели тебя. У тебя даже одежда та же самая. Ты только шапочку переменил. Док работает на причале, поэтому его прозвали Док. А я работаю в магазине, поэтому меня прозвали Шу. Что-то я не понял. И я не понял. Чем могу помочь? Эй, О, у меня для вас специальное предложение. Покупайте 3 рыбы и получайте моллюска бесплатно. Нам, пожалуй, только рыбу. Передай брату, что нам нужно обратно к берегу. Привет, ребята. Брат сказал, вам нужно к берегу. это чтобы не сойти с ума от своей многозадачности. Я не понимаю, что случилось. Мне кажется, он уже сошел с ума, нет? Типа... Депрессивная деревня, давайте разложим по факту. Депрессивная Он деревня. такой, этих задач на одну персону мало. Ой, много. Вот для 2 нормально. Вся деревня, возможно, жила на рыбодобытческом промысле. В итоге воды нет, нормальной чистой рыбы нет. И все в депрессии, а дед, видимо, развлекается хотя бы какой-то движух Да создать. вот реально, почему в этом мультике все такие уникальные? Я не знаю, они просто проходного персонажа, наверное, проходного уж, я думаю, Нет, это учитель магии огня. делают таким необычным. Нет, подожди. Очень офигенно. А прикинь, реально, в конце окажется, что их двое. Реально, один просто брат пригибается, а второй вылезает. Близнецы. Дайте мне немного еды. Как бы я хотела дать больше. О, нормально.
Из-за этой прогулки в деревню мы совершенно отклонились от маршрута. Нам придется сильно постараться, чтобы не выбиться из графика. Уж постарайся, маршрутный мастер. Такой деловой, конечно, стал этот наш предводитель команды. Мне кажется, он вот эту вот ленту, если вот посмотреть внимательно. Из-за этой прогулки в деревню мы совершенно отклонились от маршрута. Нам придется сильно постараться, чтобы не выбиться из графика. Блин, ну сейчас. Короче, не поймал кадр, ладно. Он как будто в Excel ее нарисовал. Да, вот да, это да. Excel-таблица. Да, да. Чисто как эти ячейки раскрасил в разные цвета и в длину распечатал. Уж постарайся, маршрутный мастер. Ну, для начала нам Да-да-да. придется вставать на 43 минуты раньше каждое утро. На 43 минуты? Слушай, у нас всего несколько недель на то, чтобы вовремя добраться до Лорда Огня и успеть на затмение, которое, между прочим, длится всего 8 минут. А только что мы потеряли целый день, так что, чтобы не выбиться из графика, нам придется вставать рано каждое утро. Я рано вставать не собираюсь. Что ж, Поддерживаю тогда ее нам придется позицию. сократить обеденное время. Что? Еще чего? Ни за что. Придумал. Как вам? С этого момента перерывы на сон и обед мы проводим одновременно. Может, это и неудобно, зато эффективно. В любом случае, мы отправляемся завтра же, рано утром. Нет, вот можно, конечно, его осудить за то, что Его как вообще бы он нельзя осуждать. сокращает сон, там потребление еды и все такое, они этого не хотят. Но он делает все рационально, и как бы если действительно их судьба зависит от времени вот этого затмения, а оно длится там 8 минут и все такое, а он рассчитывает, что они должны успеть, как бы вы либо жертвуете чем-то, либо вот нет. Ну, логично. Но они сами захотели в этой же деревне быть, там. Как бы ты либо одно убираешь, либо другое. Либо продолжаешь свой путь, либо идешь помогать жителям. Ну да, то есть здесь опять-таки, если все стоит в том, чтобы успеть за 2 недели добраться до Короля Огня, то нужно, ну, как бы подстраиваться под график. Да, может неудобно, но если это требует обстоятельств, то ты как бы теснишься. Вот бывает же такое в жизни, что... Да-да-да, не всегда все как ты хочешь бывает. Да, вот хочешь ты спать на диване, а к тебе 100 гостей пришло, а все диван заняты, спишь на полу в итоге, а что поделать? Такое тоже бывает, поэтому у них, короче, выбора нет возмущаться, я считаю. Что случилось, Катара? Кажется, Апа заболел. Что? Апа заболел? Это ужасно! О, Сока! Не думала, что тебя это так беспокоит. Еще как беспокоит. Если Апа заболеет, то мой график можно выбросить. То есть я очень расстроен, потому что мой пушистый лучший друг заболевает. Должно быть, он отравился загрязненной водой из реки. Он не похож на больного. Ты как, дружок? У него сиреневый язык. Это плохой знак. Катара, ты его вылечишь? Почему-то мне кажется, что это какая-то обманка. Мне кажется, Катара или Анг такие, так, давайте притворимся, что Апа болеет, чтобы остаться здесь подольше. Да нет, ну это вообще глупое решение. Если это реально они сделали так, они еще сюда и безобидного Апу приписали, который такой, типа, блин, меня заставляют притворяться. Ну ладно, я сыграю эту роль. Да, то они его еще виноватым делают. Короче, ОПГ какое-то незаконное происходит. Мне кажется, это он действительно заболел, потому что ты видел, как он в начале серии по этой грязи шел. Думаешь, Он же какую-нибудь почти бактерику? полностью, конечно. Ну, короче, если они реально это сделали ради этого, то это какая-то безответственность. Это глупое решение. Похоже, ему нужны лекарства. Может, мы найдем нужные травы в деревне? Мома, ты что там облизываешь язык? О, что там, Я поцелуй был? что-то путаю? Или сегодня здесь все как-то по-другому? Да, люди какие-то счастливые. Реально. Сейчас будет не 2 деда, а 3 деда. Завод сломался. А, ну, кстати, может быть, блин, а я думал, дед всех развлекает. Эй, Шу, что это со всеми происходит? Ночью произошло что-то необыкновенное. Удивительная и загадочная женщина принесла ночью еду в нашу деревню. Цветная леди. Что еще за цветная леди? Цветная леди. О ней говорится в наших древних сказаниях. Она речной дух, который оберегает деревню в трудные времена. Я всегда думал, что это просто легенда. Да,
А у нее луна на лбу. Это может это бывшая Соки, как ее там звали? Наверное. Юки, да? Нет, Юки — это галактический футбол. Да. Этой ночи. Видишь, нам не надо им помогать, у них уже есть помощник. Юя. Нам нужны Ну, лекарства, что у такое? нас друг заболел. Извините, но все лекарства, что у нас есть, мы отправляем на фабрику. И поэтому в нашей деревне столько больных людей. Нам придется задержаться на ночь, а Апа должен отдохнуть. Полагаю, ты права. Ты можешь продать нам еще еды? Вам какую рыбу? Обычную или двухголовую? О, вот это нормально я бы взял. Двухголовую. Что? Это же в 2 раза выгоднее. О, мистика пошла. Взрыв какая-то. Спасибо, цветная леди. Катая. То есть, как бы, да, как отказаться от сна во благо того, чтобы прийти вовремя к царю огня? Нет. Отказаться от еды, чтобы прийти к царю вовремя? Нет. А как отказаться от сна, чтобы спасти людей в деревне? Так сразу мы как бы за это, да. Она, да, переодевается, заморачивается, костюм где-то себе сшила, связала, где-нибудь его под камнем прячет, пока, короче, чтобы никто не видел. Она же сейчас вымотается, она днем с ними тусит, а ночью людей лечит. Вообще никакущая будет. Ну тут, видишь, у нее просто большое сердце. Да. Привет, Док. Ты Шу не видел? Сейчас позову. Ну, привет. Еще не уехали? Нам нужна еще еда. Наш друг все еще болен, и мы пока не можем уехать. Что ж, это очень неприятно. Может, если вам повезет, цветная леди придет к вам ночью и вылечит вашего друга. А заодно она приготовит нам ночной ужин, и мы устроим танцы под луной. Да, может быть. Знаешь, вчера ночью она опять приходила и вылечила многих больных. Поэтому сегодня все так радуются. Да, весь этот праздник в честь цветной леди. Представляете, как много может сделать одна женщина для целой деревни? То есть ее дух. Ну, надеюсь, она теперь будет каждую... Капец, как они сразу вдохновились, они уже статую поставили, скорее всего, с нуля вырезали вручную вот эти вот, как это, инструменты для по дереву работают. Ну ладно, вот, короче... Напильник, может, какой-то? Нет. Нет? Ну, не знаю. Рубанок, вот, рубанком уже все сделали, быстренько ее покрасили. Знаешь, только меня что смущает? Если цветная леди, ну, сейчас мысль свою сформирую. Если цветная леди, это была в их, возможно, преданиях, в их легендах какая-то женщина, то откуда Катару узнал, что здесь такая вообще существует, чтобы подготовиться и создать этот костюм, образ и прийти всех спасать? Ну, поговорила с местными жителями. Нам этого не показали. Или она сама просто какой-то рандомный образ придумала, пришла, они увидели, запомнили и такие: все, будем верить в цветную леди. Сами ей дали название, и сами... То есть вот что... Нет, это подожди, они сказали, что это дух леса какого-то там, который рядом с ними и оберегает. Это в их преданиях. И, скорее всего, она, может, с кем-то поговорила. Может быть, она это знала изначально, что у них есть такой дух, типа... Ну ладно. Мало ли. каждую ночь к ним приходить. Или тут все станет как раньше. Почему ты так говоришь? Только посмотри, как они счастливы. Да, сейчас. Но без нее они сами себя не вылечат и не накормят. Если бы она по-настоящему им помогала, она бы взорвала эту фабрику с помощью своей магии. Извините, но мне кажется, Тоф сейчас все поймет. Мне кажется, Тоф догадается первое. Так какая она догадается? Она же не увидит. Ну, не знаю, мне кажется, она знает.
Ну, типа, очень странно, что пришла какая-то женщина и вылечила всех. А Сока рассуждает из разряда, знаете, типа, если ты дашь голодному рыбу, то он будет сыт один день, а если ты научишь его ловить рыбу, то он будет сыт всегда, соответственно. Она тоже их лечит, но они вот реально, она уйдет, они же опять будут болеть, умирать там туда-сюда. То есть им надо... Она этим не спасает, она только время задерживает. Да. Мало того, что чужое, ладно, она немножко как бы отстраняет смерти, гибели, но самое главное, она тратит свое сейчас время, как будто бы и силы, и надо не об этом сейчас концентрироваться, а о короле огня. Ты неправильно думаешь о магии духов. Она вот такая. О, зеркало даже делать умеешь. Вообще магия какая. Мома. Мома! В чем дело, дружок? Это она! Знал бы ты, кто Привет, там. дух цветной леди! Рванул. Извините, не хотелось бы вам докучать, но мой друг болен, а нам нужно срочно отправляться в путь. Стойте! Я существую как раз между нашими мирами! Реально, а Катара не может, что ли, вылечить? Я знаю Хэйбэя! Мы с ним очень близкие друзья! Хэйбэй. Хэйбэй это кто? Такого не помню. Эй! Ей просто в моменте где-то надо завернуть за угол, где есть вода, быстренько сбросить с себя всю одежду, типа умыть лицо. И он такой забегает, а там Катара уже обычно стоит. Он такой, а где тут, а что ты тут делаешь? Типа она такая, да я луначу, я никого не видел. Типа какая-то дурочку включить. Да нет, он догадается сразу же. Это Жан. Не в смысле глупый, а в смысле доверчивый. Ой, Меня зовут Анг, я Аватар. Меня крыса накурила, я суперстар, да. Соответственно... я думаю, что к чему? Я ну, поняла. Этот... как сцена из Человека-паука с Тоби Магуайром, он такой сверху, Да, Мэри Джейн такая стоит, и сейчас он такой снимает маску, или она натягивает свою шляпу, и все, и романтик получается неожиданно. Что ж, здравствуй, Аватар. Хотела бы я поболтать, но я очень занята. Да, я тоже. Очень жаль. Знаете, вы очень симпатичная для духа. То есть не то, чтобы я видел много духов, но те, что я видел, были несимпатичные. Спасибо тебе. Кажется, я вас видел. Многие люди так говорят. Нет, я вас точно где-то видел. Послушай, мне и вправду пора уходить. Катара, Привет, Анг. ты и есть цветная леди? Но как? Но я не всегда ей была. Я просто хотела помочь деревне. Но все решили, что я цветная леди. И мне пришлось как-то стать ею. То есть ты избегала по ночам? Стой, а Апа вообще болен? Возможно, он заболел из-за сиреневых ягод, которые я ему дала. Но в остальном с ним все в порядке. Получается, ты нас обманывала, чтобы помогать этим людям? Прости меня. Я не знаю, как к этому относиться. Это плохо. Тук-тук, кто-то. Что? Ну ладно, я хотя бы спокоен, что Аппа не притворялся.
он не играл в великолепную актерскую игру, и Грэмми мы ему за это не Ну, ты дадим, почти конечно. был прав. Ну, зачем Катара его накормила? Он вообще тут ни при чем. Чтобы Прикинь. чтобы задержаться в деревне, реально. Возможно, эти ягоды такие, знаете, ты поел, и потом тебе день плохо. И она такая каждый день давала ему эти ягоды, чтобы И ему чтобы каждый день было было плохо, плохо. он мучился. Ну, Так это она... вот с одной стороны она травила Апу, а с другой стороны спасала деревню. Так, где Greenpeace, где Я права вообще защитники против животных? Я не такого. понял, вообще Апу нельзя мучить, вообще ни за что. Нет, Он пострадал Апа и- ни за что. Да, Апа и так страдал. В грязи шел вот это весь, у него вся грязь, он хлебал, И наверное. не только я про 16-ю серию говорю, он там страдал, и тут он еще его... Нет, я бы на месте Апы людям вообще больше не доверяла, блин, даже своим вот таким. Постоянно таскает тяжести один, всех таскает, их всех на себе возит, вещи Какой-то их грязный возит. в воде плывет. Спит под мхом, нормально нету кровати у него, а его еще и травят собственные же, как его, коллеги, напарники, это вообще законно, нет? Друзья, ладно, хоть это не Анг был, если бы еще Анг был, я бы еще злее была. И все это, напоминаю, ради того, чтобы спасти людей из деревни. А мы уже обсуждали вначале, что это неправильное решение. Надо свергать вот... Как бы ты спасаешь одну деревню, но ты не спасаешь все деревни. А когда ты рушишь верхушку, то потом как бы все... Как карточный домик. Да, все восстанавливается везде, соответственно. И Тем более она сейчас подвергла их вот этот вот временной промежуток сокращению, не знаю. вот это, кстати, самое жесткое, мне кажется, потому что Сока так переживает за график, у них все прям поминутно расписано, когда что делать, нужно прям успеть, а она такая: да ладно, 3 дня потусим здесь, заняться-то нам больше нечем, и прикинь, насколько, я не знаю, Сока, если узнает, он же вообще психанет. Да у нее добрые намерения, но не такими жертвами. Но реализация хромает этих намерений, вот в чем Да. проблема. То есть Сока психанет, и, соответственно, я не знаю, он Я скажет... думаю, сейчас Анг на нее обидится. И скажет: так, отказываемся от сна вообще, чтобы успеть по графику. И реально спать не буду. Я знаю, я не должна была. Нет, я думаю, что ты молодец. Ты же вроде как помогала. Анг! Что ж, если ты хочешь помочь, то мне нужно сделать кое-что еще. Короче, То они сейчас туда пойдут. вангую, что эти ребята не успеют вовремя к Царю Огня. Не знаю, такими темпами туда пойдем, сюда пойдем, Тут этих поможем, спасем, это да. уничтожим, и что дальше? Ну мы реально не успеем. Все, я, короче, недоволен как сок. Ты хочешь взорвать эту фабрику? Да, я знаю, что Сока пошутил, но он был прав. Взорвать эту фабрику — это единственный способ навсегда избавить этих людей от бед. Можно было и в первые сутки договориться об этом. С другой стороны, они сейчас уничтожат фабрику, и люди огня подумают: а кто это мог прийти к нам здесь сюда уничтожить? Наверное, это люди с этого племени, которые на воде стоит. Давайте пойдем и уничтожим их. А Анг с Катара уже свалят оттуда. И что? И кто их защитит? Их уже никто не защитит. Это тоже опрометчивое решение просто. Не знаю. Ну или в крайнем случае народ огня придет и такой, ну типа вот эти вот служащие там, они такие: «Мгм, завод сломался, ну давайте починим, и все заработает снова». Ну или так, да. Но мне кажется, они накажут виновных. Такой счастливый. Просто приходил Сережка, поиграли мы немножко, как говорится. Мы же не хотим разбудить Сока. Привет, Сока. Мы вот тут прогуляться с утра решили. Ох, неужели? Утренняя прогулка. Я знаю, что цветная леди это ты. Я знаю, что ты сбегала от нас по ночам. И я знаю, что ты наврала всем про Апу и накормила его сиреневыми ягодами.
Катары. А я еще, знаешь, какой момент понял подозрительный? Когда Момо начал его язык облизывать, я подумал, наверное, это неспроста. Да, что-то там вкусненькое было. Да. Из-за тебя мы можем провалить всю нашу миссию. Мы уезжаем. А ты как давно об этом знаешь? Эй, я только сегодня утром узнал. О, главный босс, походу, вышел. Ух ты! Какой харизматичный. Нормально у них эти квадроциклы. Что происходит? Огненные солдаты приехали в деревню. Что ты наделала? Ну, я немного подорвала их фабрику. Ты что? Это была твоя идея. Ну я же пошутил. Изображал магию духов и издавал смешные звуки. Ах, о чем ты думала? Армия во всем обвинит жителей деревни, и они уже приехали туда, чтобы отомстить. Да, а что мне оставалось делать? Ничего, уехать. Нет, я никогда не смогу отказать в помощи людям, которым она нужна. Я собираюсь в деревню. Я сделаю все, на что я способна. Ну давайте спасем эту деревню и профугаем возможность победить короля огня, Стой. конечно. Почему бы и нет? Я иду с тобой. Ты вроде не хотел помогать? Тебе я помогу. Я никогда не откажу в помощи тебе. Сока, у тебя и вправду есть сердце. У него действительно есть сердце. Вот у кого нет сердца. У нее тоже есть сердце. Ну это Я вообще, думал, не что знаю. мы можем существовать в мире, как соседи, но, кажется, я ошибся. Вы крали нашу еду, наши лекарства, а теперь вы уничтожили нашу фабрику. Но мы ничего этого не делали. Да, нам приносила еду Цветная Леди, и это она вылечила наших больных, а не ваши лекарства. Да, конечно. Это сделала загадочная Цветная Леди. И я полагаю, это она нарисовала эмблему нашей армии на этих котлах. Ей было бы сейчас круто переодеться в Цветную Леди И победить их в этой форме. Да, нормально. Но только вопрос в том, чтобы почему... они поверили и испугались, и больше не... Почему вредили. они не догадались с бочек с едой стереть эмблему народа огня? Это же так просто. Или замазать, закрасить, не знаю. Это деревня воров и лгунов. Бам! Ну и где теперь ваша Цветная Леди? Сейчас мы избавимся от этой никудышной деревеньки. Люди старались, строили, а ты берешь и все ломаешь, Да и бесстыжий. плевать, потому что... Давай еще раз. Что это такое? Откуда оно исходит? Я не знаю. Происходит что-то странное. Это же Цветная Леди. Она летит к нам. Нет никакой Цветной Леди. Апа! Это бомба. Пушка. Лучший план. Звуковые эффекты. Это знаете... Вот это сработает. Я иногда смотрю видео, короче, как человек озвучивает различные музыкальные эффекты или эффекты в играх, и там вот, там что-нибудь, ну, персонажи делают, они там бегут, прыгают, что-то берут, туда-сюда. Готовят, режут там. А он просто там камешками, что-то веточками, туда-сюда, и все так эффектно, все так красиво получается. Вот здесь что-то тоже такое, они такие создают... Звуки вот эти вот. Да, визуальный эффект с помощью звуков, и тоже выглядит интересно. Что это за звуки? Может, это правда она? Конечно, она, ты что, вон стоит. Сделайте что-нибудь. А что, зассал, что ли?
отступать. Вот это мощь. Сейчас я сам с тобой разберусь. Уходи из деревни и никогда не возвращайся. Ну прикольно, эпично. Я еще подумал, было бы прикольно, если бы она приняла водяного монстра, как Ирма, помнишь, когда она стала большой водяным, да. вот нечто. Или было бы прикольно, если бы она стала Ну, большой... здесь нет такой чистой воды, понимаешь, здесь вода грязная. Или поэтому она, не сработает. помнишь, серия была про болото из первого сезона, когда был болотный монстр из лиан, там, из травы, мужик управлял им еще. Тоже было бы прикольно, если бы она таким стала большим монстром. Ну, тогда больно красиво. Да, эстетично. Ты пришла. Спасибо. Спасибо, цветная леди. Я и мои братья многим тебе обязаны. Эй, минуточку. Я знаю тебя. Ты не цветная леди. Ты девчонка из колонии. Да, ты та девочка, что дала мне рыбу. Ты нас обманула. Ты всего лишь маг воды. Ты маг воды! Как ты посмела притвориться цветной леди? Давай, так пойдем, нечестно. Может, она и вправду маг воды, но она вообще-то пыталась помочь вам. Благодаря ей эта фабрика больше не будет загрязнять вашу реку, и армия больше не придет. Вы должны стоять на коленях и благодарить ее. Сока, не нужно. Мне не стоило притворяться тем, кем я не являюсь. Мне и не стоило вас обманывать. Но я должна была сделать хоть что-нибудь. И неважно, настоящая я цветная леди или нет. Потому что ваши проблемы настоящие. И эта река тоже. Вы не должны ждать, пока кто-то поможет вам. Вы должны помочь себе сами. Она права. Но что же нам делать? Может, нам стоит почистить реку? Да! Мы можем почистить реку. Спасибо. Знаешь, а ты не такая уж и плохая для мага воды. А, кстати, ты мог бы об этом никому не рассказывать? Договорились. Считай, что хранить секреты моя специальность. А вот мой брат Шу, он совсем другой. Ох, как он болтун. Ну что, док, почистим реку вместе? Нет, мэм. Я позову своего третьего брата, Бусы. Он обожает чистить реки. Отлично, я Бусы. Давайте скорее начнем чистить реку. Ага, я знал это. Нет у тебя никаких братьев. Ты продавец и лодочник. О, ты, наверное, говоришь о моих братьях, Док и Су. Нет, мы только что видели, как ты переодел шапку и назвал другое имя. О, знаешь, кто так делает? Мой брат Док. О, знаешь, он сумасшедший. Ну что сказать? Ну что сказать, ну что сказать. Сколько они времени здесь потратили, прикинь? С ума сойти. 15 лет. Да? Спасибо. А вот и настоящая леди, которая не делает ничего. Только говорит спасибо. Так, давай.
А работать кто будет, цветная леди? Ты не отрабатываешь. Улыбочку мне вот, давай так. В смысле, не отрабатываешь. Ну она что, она Ну, не она же помогала. дух. Ну надо работать даже Мы должны духом. верить в него, Что скажешь? чтобы она что-то сделала. Хорошая серия. Холодная. Холодная, Холодная. хотел сказать. Хорошая серия. Нет, классная серия на самом деле. Немножечко мне непонятно, конечно, что они там так должны держались, конечно же, вообще. Ну это прям Не должны были большой они минус, просто- я считаю. Они вообще не успевают. Да, ощущение, как будто они там неделю уже пробыли. Вот. Понятно, что Катара хотела как лучше. Ну, не знаю, у меня спорное ощущение. Здесь нельзя сказать, что она плохо или хорошо поступила. Поступила так, как поступила. Вот. Вообще, на протяжении серии я уже говорила, что я бы, не хотела бы, чтобы она такое делала. Понятно, что они в итоге все равно все спасли, но сколько времени они действительно потеряли на это не окупится, мне кажется. Да, а еще, короче, это ладно, им повезло, что разбойники вот эти с фабрики пришли, пока они здесь были. А если бы они уже уехали, и разбойники только через день-два бы сюда пришли, то людей бы вообще никто не защитил. Это вообще было опрометчивое решение. В итоге бы и деревню бы уничтожили, и людей бы перебили, и всякое такое. И чем они помогли? Тем, что смерть на их руках, ну кайфы Но вообще. здесь вообще много минусов в этой ситуации. Да, вообще Но в много. итоге я очень рада, что вот так вот все сложилось, И- что они спасли деревню, что водоем очистили, что у деревни теперь будет еда, что народ огня покинул эту местность. Второй главный минус это то, что она даже помогла, пусть даже будучи человеком, и люди сразу ее все равно захейтили, типа, фу, ты не дух, а какая разница, ну, типа, Реально вас спасли. она сделала все за вас, за бездельников, она, да, вот именно, что она просто человек, она даже не дух, и то сделала больше, чем вы все деревни вместе взятые, типа, камон, какие к ней могут быть, вот это вообще, конечно, вот это что значит, это, говорит, не делай добра, не получишь говна, как говорится, соответственно... Ясно. Соответственно, ну реально, она хотела помочь, а она помогла, и люди такие, фу, ты не дух. Так, а зачем вы, зачем просто верить в духов, которые вот ничего не делают? Дух пришел, сказал спасибо, вот его вся работа. Ну, надо верить в реальных героев, которые реально делают свое дело, так сказать. Вот как Катара в данном случае, ну, на мой взгляд. Вот, а Нет, так- она все-таки молодец. Да, а так серия, конечно, очень хорошая, интересная. Спасибо за просмотр, обязательно поддержи канал, подписывайся, ставь лайк, оставляй комментарий, пиши, как тебе серия, как тебе реакция, залетай в Телеграм, у нас там общение, анонсы, подписывайся на Бусти, ранее доступ, эксклюзивы, и увидимся с тобой в следующих сериях. Всем пока. Пока-пока.